Всем привет! сегодня я буду снимать видео со своей собачкой Джесси. Джесси, Джесси, смотри туда, кто там? Молодец. Джесси три годика. А, мы ее завели где-то уже, да, у нас... Два с половиной... там где-то. Два с половиной года. Или как-то лет. Два года вообще с половиной. Она ну, такая нежная она сейчас не причесана, да? так что она да, не такая красивая. Сегодня мы пойдем ее подстригать. Вот, к мастеру специально. Джессик, ну посмотри. Я ее могу называть Джесс, Джессик, Джесса, Джесси, Джессичка. Вот так вот. Она очень прикольная собачка. Она играет в игрушки. У нее дофига игрушек, вы даже не представляете, да? Она любит, очень любит сидеть на окне. Пойдемте, я вам покажу. Вот она идет за мной сейчас. У нас за окном идет снег. Я в шоке. Снег, снег, снег. Так, сейчас я его покажу. Иди сюда. Вот мы, вот мы, вот мы, вот мы, вот мы, вот, я ее вот так посадила. Можно еще открывать окно, но я не хочу. Потому что там холодно, я могу заболеть. Я и так как бы болею. Вот, она очень любит. Ну, когда открывает окно еще, она больше любит. Ну, так это тоже. Я могу, в принципе, открыть окно, но я не хочу. Ладно, давай откроем. Джейс, давай, ну, Стой, стой, стой. Вот я открыла окно. Пойдем, пойдем. давай, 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 снег давай, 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 пойдем, давай, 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 и на джесси снег упал. Попадал немножечко. А я на холод. Вот. Так что это моя собачка. Еще у меня есть кот. Сейчас я попробую его показать. Но мне кажется, что я его нигде не найду. Так. Так, так, так когда кота нигде нету, так что кота я покажу в следующем видео, наверное, если я его все-таки когда нибудь найду. В общем, это была моя собачка Джесси. Вот. Выходим в ее стричь, И вот сегодня мы поедем. Она нам очень дорого обходится, особенно когда я ее встречу. Ладно, всем пока. С вами была Даша Лайк со своей собачкой Джесси. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки. А если нет, то дизлайки. Всем пока, Джесси.